Что в частном яре было самое это, что много было эвпевих и танчики работали так, повесили маскировочную сеть. Вот и прилетела певишка Слышим кто-то на иностранном языке разговаривает. А мы же ну не английский, не испанский, не знаем. У нас есть Серега, что ему 60 лет, уже не сказать, бегает все там даже лучше, чем молодой. Убиваем петров. Пи... Позывный Ромарио, служил в 23-й бригаде, механизованный батальон, минометка. Я командир орудия, миномета. Я вообще пошел служить после училища, устроился в Узовсталь сварщиком. Там чуть-чуть поработал, думал, скоро на срочку надо идти. Вот, и решил как бы контракт сразу заключить. Заключил контракт, ну и потом пошло, поехало. В 92-й служил, пришел на дембель. Там предложили потом в военкомате служить. Вот. Остался дома, а потом началась полномасштабная война. Да, большинство, и братья пошли служить, и друзья некоторые, да. Когда началась полномасштабная, я был в Мариупольском РТЦК, потом с РТЦК нас перевели уже много людей, 23-ю бригаду. Ой, сначала вообще меня в пехоту направили, вот. Ну, так как у меня э посада была старший наверняк, меня потом перевели в минометную. Что, в минометке больше пользы принесу, чем в пехоте. Как, сначала едем, выбираем позицию, чтобы было нормальное место, побольше деревьев, ну, маскировки побольше. Потом на следующий день заезжаем, выставляем орудие свое, миномет. И у нас главный плюс, у нас есть Старлинг. Вот, мы работаем по зеленке. Там позвонили до боя, мы быстро выбежали, вот, навелись, ну, уже закинули мину и стреляем. В разрахунку четыре человека. Я командир миномета, потом наводчик у нас э, и два заражающих. Один снаряжает мины, второй подносит и кидает. У нас есть Серега э, Добро, позывной. Вот. Ему 60 лет. Вот. Мог уволиться, но остался, еще и заключил контракт на год продолжает с нами служить. Даже, что ему 60 лет, можно не сказать. Бегает, все там, даже лучше, чем молодой. Было дело, были вот... Что сейчас на позиции находимся. Слышим, кто-то на иностранном языке разговаривает. Вот вышли с автоматами, уже думаю, ну, мало ли кто. Вот. Он там что-то, чуть-чуть, не стреляет, и, типа, с там, этот, вот. И потом же начал на испанском разговаривать. А мы же ну, ни английский, ни испанский не знаем. Вот, э, по переводчику начали с ним общаться. Вот, переводчик онлайн включил, блин, говорю ему, все, оно перевело. Вот. Он рассказал, что их э, разбили на машине, и вот это он э, к нам пришел, типа не знал, куда идти. Вот. Э, Созвонились с его начальством, вот. сказали, что делать. Отв отвели его э, к их командиру, ну и нормально все. что в частном яре было самое этот, что много было и Певих, и танчики работали так. А так в целом нормально все было. На позиции, получается, в даже находились. И повесили маскировочную сеть. Вот, и прилетела и в певишка. Запуталась и не взорвалась. Ну, у вот, то пипикает, пипикает, блин, ну, что батарея на ней. Мне уже она, блин, так надоела, что вышел, то вот, ее отсоединил, блин, и все. Вот это забрали, пацанам потом передали, летчикам. Да, снаряд там был на ней, не взорвавшись, она просто в массете запуталась, и снаряд не взорвался. Мы его отсоединили и потом выкинули подальше.